Волк и кот. Волк из леса в деревню забежал, не в гости, но живот спасая. За шкуру он свою дрожал, охотники за ним гнались, и гонщик стая. Он рад бы первый тут шмыгнуть ворота, да то лишь горе, что все ворота на запоре. Вот видит волк мой на заборе кота и может. Васенька, мой друг, скажи скорее, кто здесь из мужичков добрее, чтобы спасти меня от злых моих врагов? Ты слышишь лай собака и страшный звук рогов, ведь это все за мной. Проси скорее Степана, мужик придобрый он. Вот Васька говорит, то так-то у него я ободрал барана, но попытайся у Демьяна. Боюсь, что на меня и он сердит, я у него унес козленка. Беги, вон там живет Трофим. К Трофиму? Нет, боюсь, я встретиться я с ним. Он на меня с весны грозится, за ягненка. Ну, плохо, что новость тебя укроет Клим. Ох, Вася, у него зарезал я теленка. Что вижу, кум, ты всем в деревне насолил. Сказал тут Васька волку. Какую ж ты себе защиту здесь сулишь? Нет, в наших мужичках не столько мало толку. На свою беду тебя спасли они. Ты правы, сам себя вини, что ты посеял, то и жни.